Здравствуйте, дорогие друзья и мои читатели. Сегодня я хочу для вас прочитать одно из моих последних стихотворений, которое называется «Ветер жизни». Ветер нас кружит, сметая преграды, вихрем несет сквозь года и столетия, быстро мелькает безвременье кадры, хлещет наотмашь жестокие плети. Хочется крикнуть, но голос не слышен, руки хватают бессмысленно воздух, сильным потоком нас тянет все выше, душу вплетая в финальную коду. Слезы забыты, как память из детства, кажется, в прошлой придуманной жизни. Как бы сейчас пригодилось нам средство, чтобы разжалобить хмурые выси. Только нельзя сослагательно мыслить, грезить в мечтах, уповая на случай. Мы рождены, чтоб для главного вызреть, к цели лететь, невзирая на тучи. Ветер нас кружит, несет свои дали, желтой листвой, заметая дороги. Мало успели, немного устали, но обождем подводить мы итоги. Спасибо. До новой встречи.